что вы слышите сейчас, это в нашей семье так каждый день отдыхает замечательная француженка, бульдожка Долли. Я вас приветствую на канале Мимишки Догс, где вы можете найти много интересной и полезной информации для ваших собачек. А сегодня я с вами хочу поделиться информацией о храпе у домашних животных. Также мы рассмотрим причины этого храпа у собак, как отучить собаку храпеть. Но для начала приглашаю вас подписаться на канале Мимишки Догс и обязательно нажмите на колокольчик. И теперь вы не пропустите новинок на канале. Спасибо всем за подписку. Ну что ж, а теперь вернемся к нашей теме. По мнению специалистов, храпит 21% собак. Способность к храпу зависит от породы и возраста, конечно, питомца. Коротконосые породы собак больше склонны к храпу. Это связано с особым устройством носоглотки и челюсти. К таким породам относятся японский хин, мопс, американский бульдог, пекинес, боксер, французский бульдог. Причем эти породы храпят не только в старости, но и в молодости. А вот собаки со средними носами, ротвейлеры и немецкие овчарки начинают храпеть только в старости. Избыток тканей при рождении в области горла и шеи тоже является причиной храпа. Затруднение дыхания во сне. Кроме того, животные, у которых есть привычка спать на спине, более склонны к храпу, чем те, которые спят на животе. Ну что ж, будем рассматривать причины храпа. Лишний вес. Воспаление в носовых ходах из-за аллергии, например, на моющие средства или освежителя воздуха, простуды или пневмонии. Пассивное курение тоже может стать причиной воспалительных процессов носоглотки. Прием лекарственных средств, например, транквилизаторов, обезболивающих. Как лечить храп и вообще нужно ли это делать? Встает у нас такой вопрос. Как и у человека, у которого храп является отражением некоторых серьезных заболеваний, храп у собаки может привести к остановке дыхания во сне. Для лечения легких форм храпа существуют аэрозоли и ополаскиватели, а также носовые расширители. Расширяют крылья носа, увеличивает процентов на 30 прохождение воздуха. Но не каждая собака даст себе засунуть что-то в нос или побрызгать в рот. Существуют также хирургические методы лечения, которые заключаются в устранении аномалий строения носоглотки. Ну а теперь давайте пройдемся по пунктам. Предрасположенность из-за породы собаки. Ваша собака английский бульдог, бостон-терьер, мопс, пекинес или французский бульдог. Это одна из пород собак, которая более склонна к храпу, потому что у них плоская морда с короткой мордой и головой. Эта комбинация признаков называется брахицефальным синдромом, что делает вышеперечисленные породы более склонны к проблемам с дыханием. Собаки с брахицефальным синдромом могут издавать разные звуки в зависимости от ситуации. Например, некоторые собаки могут издавать дыхательные шумы, когда играют, едят, возбуждены или испытывают стресс. В некоторых случаях рекомендуется хирургическое вмешательство, так как храп и фырканье могут быть симптомами обструкции дыхательных путей. С другой стороны, такие породы также могут испытывать проблемы с дыханием из-за различных факторов, такие как положение во сне или форма шеи. И дальше рассмотрим ожирение. Избыточный вес также может способствовать проблемам с дыханием. Из-за лишнего жира в груди или животе собаки, который может препятствовать беспрепятственному прохождению воздуха. В результате это может потребовать от вашей собаки дополнительных усилий, чтобы дышать, что может вызывать громкое дыхание или храп. Также у собак, как и у человека, есть расстройство сна, при котором собака иногда перестает дышать на некоторое время, а затем просыпается в испуге, хватая ртом воздух. Это расстройство чаще встречается у людей, но оно все же возможно у собак. Помимо пробуждения, при потере воздуха этот симптом часто сопровождается громким храпом вашей собаки. Такие симптомы могут вызывать недостаток сна, а также риск для здоровья собаки. Это расстройство может представлять серьезную опасность для здоровья, поэтому лучше проконсультироваться с ветеринаром, если у вашей собаки вы заметили такие симптомы во сне. Особенно собаки с коротким носом. Хозяева, вы будьте более внимательны к своим питомцам. Итак, дальше будем рассматривать такие факты, как болезни, вирусные инфекции верхних дыхательных путей. У вашего питомца кашель, грипп или собачья чумка могут повлиять на дыхание собаки.
Наряду с вирусными респираторными инфекциями грибковые и бактериальные также могут вызывать блокировку воздушного потока, что приводит к храпу. Паразиты, такие как сердечные черви или круглые черви, также могут вызывать храп. Если в носовых ходах вашей собаки есть опухоли, это также может привести к храпу. Проконсультируйтесь с ветеринаром, чтобы получить рекомендации по правильному диагнозу и лечению вашей собаки. Собака храпит во сне. Храп у собак довольно распространен, так как они спят, особенно у некоторых пород. Однако есть собаки, которые храпят с открытыми глазами. Причины обычно аналогичны тем, которые мы уже рассматривали. Вот у меня была собака пекинес. Ну, вы знаете, ее храп – это такое впечатление, что в доме лежит большущий, огромный бульдог. Понимаете? Такой она звук создавала, хотя это маленький был пушистый комочек. Но с таким солидным храпом. Поверьте, она так храпела, что не каждый мужчина так храпит, взрослый, так как она храпела. В записи в начале видео, там где Долли храпит, то против пекинеса это песенка ночная. Итак, возможно ли собаку отучить храпеть? Ну, будем разбираться. В этом вопросе, к счастью, есть способы предотвратить или остановить храп вашей собаки, или, по крайней мере, сделать это редким случаем. Эти советы будут полезны вашей собаке, но и вам помочь хорошо выспаться ночью. Первое. Удобные кровати. Предоставление вашей собаке удобных постельных принадлежностей может предотвратить ее храп. Хорошим примером является круглая кровать для собак, которая предназначена для того, чтобы побудить вашу собаку свернуться калачиком, чтобы не давить на пищевод вашей собаки. Это также позволяет собаке легко дышать. В дополнение к этому подушка для собак также помогает улучшить качество сна, обеспечивая комфорт для шеи вашей собаки. Второе. Увлажнитель воздуха. При слишком низкой влажности ваша собака может начать храпеть, так как ее рот и горло пересыхают. Увлажнитель воздуха полезен не только вашей собаке, но и вам. Третий пункт. Устранение аллергенов и раздражителей. Когда собака храпит из-за аллергенов, такие как пыльца, пыль, вы можете часто использовать пылесос, чтобы предотвратить воздействие аллергена. Раздражители, такие как пассивное курение и духи, парфюмерия, также должны быть удалены от вашего питомца. Ну и четвертый пункт – консультация с ветеринаром. Если вы не совсем уверены, что заставляет вашу собаку храпеть, особенно когда она громко и часто храпит, проконсультируйтесь с ветеринаром. Поверьте, бывают очень серьезные случаи, когда даже требуется хирургическое вмешательство, чтобы помочь вашему питомцу качественно спать и не храпеть. Так как мы разобрали, что это явление храп очень опасное заболевание у собаки. Поэтому отнеситесь к этому серьезней. Также ходила на консультацию со своим бульдогом, его осмотрели и сказали, что действительно, если будет ухудшаться ее поведение в ночное время, и мы имеем в виду храп, дискомфорт в жизни создавать. Бывает, да, неудобная поза, мы ее перевернули, и она абсолютно нормально дальше тихонечко спит. Она при беге, она у нас не задыхается, она абсолютно нормально играет, в жару она себя чувствует. Поэтому на данный момент мы никаких серьезных таких профилактических действий не проводим. И, конечно, Долли у нас часто бывает на консультациях у ветеринара. На данный момент пока все у нас под контролем. Спасибо всем, кто досмотрел это видео до конца. Желаю всем тихих, спокойных ночей. До скорой встречи на канале Мимишки Догс. Пока!